вот не бойся, крёстка, какие сейчас такой кускимушки. Да, я такой перепуганный спященок, отвечает ей мышонок. Отвечает ей мышонок. В коске мышки наша мать не уехала нам играть. Мой лечит кошка. Поиграет ежок немножко. А мышонок ей вот я... У меня охоты нет. Поиграл бы я немножко. Только пусть я буду кошкой. Ты же кошка хоть на час. Мишка и лучше на этот я. Yes. Со своей елочкой скамойка. Ах ты дымчатая скойка. Как тебя не назвать? Мишка и кошки не пивать. Нет, там еще есть. Дальше. Кошки. Кошки с ней. Нет, завязала кошки. Завязала кошка глазки, ну, глядит из-под глазки. Дашь мышонку отвязать и опять пеленочку хватит. Да что ты говорит он хитрый кошки. У меня устали носки. Дай, пожалуйста, мне пить и отдохнуть. Кошки смех. Громко, красиво. Кошки. Кошки смех, мышонку кое, ну на сон. Отыскал он, да, щель с собой, сам не знает, как я есть. Был мышонок, да, и щель. Покатился, мышонок. Нойка, видит, маленькая нойка, в этой нойке жил змеёк. Длинный ученький хайёк, острые зубы, острые глазы. Был он воин и пилая лазы, и бивала каждый день. Играл чебеты с деревень. Вот пришёл хайёк с охотой. Гостя спрашивает, кто ты? Кой попал в мою налю? Поиграй в мою игру. Кошки-мышки? Кошки-мышки и в шмыки. Говорит мышонок Юйки. Нет, не в шмыки. Мы хайки больше любим уголки. Что ж? Что ж, сыграй, но сначала посидаемся, пожалуй. Ты зверёк, и ты зверёк. Я зверёк, и ты зверёк. Я зверёк, и ты зверёк. Я мышонок, ты хайок. Кто? Я умён. Я умён, а кто, кто умён, тот вышел вон. Стой! Стой, кричит хорёк мышонку и бежит за ним до комнаты. А мышонок прямо влез и под стаей пенца лез. Стоит свать мышонка белки. Выходи и гляди в каялки. А у меня он... У меня он говорит. У меня он говорит, высокие спина горит. В этой мнение по дорожке шел свиёк страшнее кошки. Вы насчёт кого похож? И это был, конечно, ёс. А на ситуацию села лисиха. Вся в иголках, как пальцениха, закричал мышонку ёс. А ты шай, ты не уйдёшь. Вот идет моя хозяйка, с ней в кипяти носки поиграйка. А со мною? Что этот звук делает? А со мною? Я жду. А мышонок это слышал? А мышонок это слышал, да подумал и не вышел. Погромче. Да подумал и не вышел. Не хочу я в психологию. На иголки. На иголки попаду. Долго? Долго-долго. Нет, долго ждали? Долго ждали. Я тихо. А мышонок тихо-тихо по тропинке на стоп. Я смекнул и был таков. Добежал он? Да, добежал он до опушки. Слышит, квакает и куски. Кайву, беда, ква-ква, к нам сюда лечит сова.
Поглядела мышонок, ты птица, ты кошка, ты птица. Сойла я плюс крючком, перерос веточком. А сова все ближе, ближе, а сова все ниже, ниже. Беги, дружок, со мной. Пропищал. Пропищал. Мышонок. Клетки и пустился без клетки. Скрылся в космосе, я не найти его себе. Долго-долго. До утра сова. До утра сова искала. Утром видеть перестала. Села в стороне на дуб. И глазами луп да луп. А мышонок вымою яйца без водицы и без мыться. И пошел искать свой дом, где остались мать с отцом. Шел он и зашел. Зашел на горку и внизу увидел норку. То-то я там искать. Ну, мышонка обнимать, а сестренки и бедечки. С ними гейт в мыске фюски. Все. Здорово.